Друзья, всем доброе утро. Сегодня суббота. У нас немножко видео задержалось по камину с ручной формовки, которую мы делали. Но у нас все комплектующие пришли, и мы это сделали. То, что смотрите примерно середину ролика, как что мы делали. Начало мы уже и показывали, а сейчас будет очень интересная концовка. Красивый колпак и гранитные вставочки. Все. Всем привет, друзья, коллеги. Кто не знает, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинске. Это Республика Беларусь. Занимаюсь печным делом. Сегодня среда, мы приехали на объект. У нас получилась задержка из-за дверок. Вот, сегодня привезли нам их с Польши. Вот, и мы делаем такой камин. Вот, привезли нам дверцу. Дверцы краткие. Размеры высота 42 на 58. Вот. Также мы съездили за камнем с хозяином, нам его привезли. Вот, в нем еще отражается небо. Вот видите, как красиво смотрится. Красивый камень. Вот. Мы сделали монтаж камня. Также хозяин захотел, чтобы здесь круглые такие вот, делали круглые полочки. Если видно, вот, смотрится изумительно, вот, красиво. Снизу такая типа как перемычка, потом идет кирпич с выпуском. И на этот выпуск мы положили гранитную плиту. Так, мы ее закрепили. Здесь она, получается, идет из 3 частей, потому что длина сильно большая, и мы боялись, чтобы не лопнуло. Вот, мы сделали так. Этот шов мы переклеили, чтобы сейчас туда не попадал ни раствор, ничего. Сейчас пока делаем и подрезку, чтобы нам сделать здесь и высоту выйти в ноль с плитой. И потом мы уже положим кирпич. Вот так. И он пойдет, получается, у нас уже сразу целым, без штробы, вот, без всякого реза. Сразу положили плиту. Часть, получается, кирпича у нас будет лежать на плите, а часть на кирпиче. Вот. Получается, вот у нас так. Эдик, поздоровайся со всеми. Вот. Мы сейчас замешиваем глину. Пока я снимаю, Эдик пару минут отдохнет. И я вместе с ним. Вот так. Получается у нас. Сейчас покажу камень. Вот. Такой красивый, зелено-черного цвета. Ну, уже ребята, наверное, завтра пленкой крышу и накроют, тем самым спасут нас от дождя. Вот. Ну, а мы продолжаем дальше работать. Оставайтесь с нами на моем канале. Видите? Мы продолжаем дальше работать. Вчера мы уже и не снимали, установили вчера дверцу. Вот. Сделали топочку, сделали, зубик сделали. Вот. Повернули боковые стеночки, также и наклонили, зуб сделали, вот, чтобы все было в порядке, чтобы тянуло. Также уже положили сегодня 1, 2, 3 ряда. Это уже 4. Это мы вставляем здесь такую штробу. Сюда мы потом закажем и приклеим гранитную вставку. Вот, и будет смотреться очень красиво. Получается, будет справа и слева. Я взял по 12 сантиметров, чтобы была симметрия. Здесь 12 и вот здесь, от края дверцы до края кирпича. Вот, уже вставка где-то будет 7-8 сантиметров. Ну вот так у нас получается. Вот. Без станочка мы тут и не справились. Почему? Потому что есть это ветерок. Немножко съемка прервалась. Без станка бы мы здесь не справились. Почему? Потому что здесь все строится, делается. Вот. Также рядом дом. Вот. Чтобы не было много пыли. Вот. Станочком очень удобно резать. Также привезли нам трубы, гильзы. Будем делать за гильзовку трубы. Вот здесь вот. Чтобы все было правильно и надежно, и спалось спокойно. Ну все, а мы продолжаем дальше работать. Как буду снимать, как буду делать, буду снимать и показывать. Еще, друзья, забыл вам показать, что мы сделали вот такой канал воздушный. Это для подачи воздуха, для горения в камине. Вот у нас получается выход. Вот и сюда пойдет у нас воздух. Вот, и через такие щели. Вот, сейчас будем просто все это дело крыть. Здесь положим кирпич, положим здесь базальтовую прокладку, вот, чтобы не подсасывал воздух для расширения, чтобы не двигал кирпич. Вот, и все это мы дело кроем. Один канал получается правый и левый канал. Вот.
Вот сюда, получается, воздух выходит, пошел сюда и подается вот в такие боковые щели. Сейчас покажу щель. Вот, одна такая щелька будет и вторая. Вот. Ну все, оставайтесь с нами. Продолжаем работу. Продолжаем дальше нашу работу. Уже дошли уже под самый верх. Вот. Сейчас делаем перемычку. Вот так нам приходится вырезать эти кирпичики. Это под уголок. Вот. Уголок получается вот так станет. А это уже и под кирпич, чтобы было красиво. Вот, ну как снизу мы сделали. Вот. Еще мы сверху будем, это уже последний ряд, сверху еще будем класть вот кирпичи на ребро с выпуска. Вместо деревянной балки, вместо гранита уже такой делать мощный, брутальный, красивый камень. Все, смотрите дальше. Видно уже? И мудрые буду играть. Мы вчера выложили с кирпича карниз, положили его на ребро. Вот. Вчера и перекрыли весь наш камин, сделали вывод в трубу. Здесь уже будем делать гильзовку трубы. Вот отсюда мы будем ставить. И почему? Чтобы был разгон и чтобы дымовые газы хорошо и пошли, и уже тут получается будет у нас и сужение в гильзу, вот, чтобы они хорошо и разогнались и спокойненько туда пошли. Вот. Вчера также привезли на короб пеноблоки. Вот. Пеноблоки десятка. Вот. Вот здесь мы это сделаем боковые стеночки, а переднюю немного наклоним. И будем клеить их на клей для блоков ежик. Вот. Ну что, оставайтесь с нами. Вот, как буду делать, буду снимать, показывать. Эдик мне готовит уже кирпичи, возит. Часть мы уже принесли кирпичей, а вчера выложили трубу. Вот, прорезали вчера пленочку, вырезали решетку. Вот, и сегодня мы будем уже выгонять нашу трубу с коричневого кирпича. Ну что, оставайтесь с нами, будем продолжать дальше работать. Вот так мы, друзья, работаем, вставили гильзу. Вот, и мы ее не обрезали, как уже кладкой подойдем, лишнее обрежем. Потом сюда еще оденется красивый кованый колпак. Вот. А я уже ее намазал для кирпича раствор, выложил. И так выложим кирпичик. Берем расшивочку нашу, намазываем, и как каменщики укладываем кирпич в нашу трубу. Немножко проверяем, потому что вот видите, где-то бывает сколоты, и обращайте на это внимание. Чтобы труба смотрелась красиво и аккуратненько. Потом берете уровень, проверяете по вертикали, чтобы было ровно. Ну, труба у нас идет идеально ровно, потому что швы тут одинаковые. Ну что, скоро мы уже дым пустим и снимем, покажем все. Мы сделали короб, решили сделать короб из пеноблоков. И почему? Потому что здесь планируется повесить довольно массивные вещи. Вот. И блок выдержит, можно сверлить и крутить в любое место. Вот. Ну, так мы делаем сейчас. Сейчас мы сделали стеночки из пеноблоков и обтягиваем сейчас пеноблочным клеем. Вот так вот получается, мы стенку промачиваем и потихоньку стягиваем. Чтобы было красиво и аккуратно. Оставили
азот, где-то около сантиметра 2. Ну все. Вот, друзья, мы приехали на объект. Эдик пока готовит шестеры. Вот, такие красивые гранитные вставочки будут вот с такими орнаментами. Я хозяина упросил, чтобы он это сделал. Вот, он и согласился. Вот, сейчас я привез, ему это дело понравилось. Мы вот это сделали. Но сейчас я вам еще покажу на улице колпак. Вот такой красивый колпачок. Север, юг, запад, восток. Я думаю, что мы повесили правильно. Вот он еще вот этот лев крутится. Вот очень смотрится красиво. Как мы затопим, я еще раз сниму. Ну вот, друзья, для вас наступил долгожданный момент, когда мы будем разжигать уже камин. Мы уже пару раз его топили, чтобы проверить. И хозяин уже тоже пару раз его потапливал. И работники, которые здесь работали. Вот. Ставили, пока оно разжигается. Вот там такие красивая гравировка на камне. Упросил, я уже говорил ранее, хозяина, чтобы он это дело сделал, вот, чтобы было красиво. Еще такого я не делал. Вот, но я думаю, что будет красиво. И вам тоже понравится. Еще здесь будет венецианская штукатурка. Я уже чуть попозже приеду, сделаю фото на сайт, чтобы была уже полностью вся отделка сделана. Ну, видите, как сами оно потихоньку разгорается. Вот, наш камин. Дрова может быть где-то чуть сыроватые, так как на улице уже сыро. Вот. Ну, как горит. Вот. Дверца этой фирмы Кратки. Это польская фирма. Также мы здесь поставили 250 гвозди. Приборили их к уголку, чтобы эта же дверца стояла у нас тоже надежно. Видео немножко у нас получилось немножко затянутым, потому что нам делали эту гравировку. Мы ждали, чтобы уже нам снять все видео полностью и показать вам. Вот оно потихоньку разгорается. Ну вот, друзья, разгорелся наш камин. Дрова были, как я говорил, немного сыроватые, но видите, сами горит красиво. Вот здесь, как я вам показывал, дроссельная стоит заслонка, это подача воздуха с улицы, вот она закрыта, открыта. Это в зимнее время, когда помещение открыто и не хватает воздуха, вот открывается, он будет уже и выходить сквозь эти щели, ну и сзади. Вот, а так пока двери здесь открыты, вот, воздуха хватает. И потихоньку он тянет. И спокойно работает. Сейчас вам еще покажу такие вставочки. Вы уже их видели. Очень смотрится красиво. Камень. Вот смотрите сами, какой изумительно красиво. Отражаются отблески огня. Видите, как красиво смотрится камень. Сейчас мы еще поедем на другой объект, там мы делаем камин, который вы уже видели. Я видео выложу попозже, когда мы тоже там сделаем трубу и будем его тоже так растапливать. Вот. Ну что, друзья, оставайтесь с нами, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, классы. Спасибо, что смотрите, комментируете. Вот. Ну все, и как всегда с вами печное дело с нами. До свидания и до новых встреч. Всем пока.